Всем доброго времени суток. Вы на канале «Ну что, свяжем?» И я Оля, канал об узорах. Очень рада видеть новичков, гостей на своем канале. Добро пожаловать. Заходите, не стесняйтесь, гуляйте по каналу, смотрите видео. Обязательно заглядывайте в плейлисты. Узоров уже очень много, они собраны небольшие коллекции в виде плейлистов. Надеюсь, видео вам понравится. Вы оставите свои лайки, напишите комментарии. А также подписывайтесь, чтобы не потерять канал. Нажимайте на колокольчик, так вы узнаете, когда выйдет новое видео на моем канале. Своим постоянным подписчикам, подписчицам, мастерам, мастерицам, разные города, разные страны, привет огромный. Очень рада, что вы у меня есть такая большая группа поддержки. Спасибо вам большое за ваши отзывы, за ваши предложения, пожелания, за ваше внимание к моему каналу. Я к вам сегодня с новым узорчиком. У меня в палитре цветов появился вот такой темно-темно-зеленый цвет. В принципе, планировался он гипотетически, так скажем, к новогодним каким-то таким узорчикам, да. Но решила сегодня показать. У меня есть вот такой перемотанный, да, уже остаточек ниточек. Это все Yarn Art Baby. Новички, кто не знает, смотрите. Это 100% акрил. Удобная пряжа, чтобы показывать вам узорчики. Дальше вы переносите свои узорчики на любую пряжу, на какую хотите, да. Итак, 100% акрил, 50 грамм, 150 метров. Есть большие моточки, там где 100 грамм, и получается 300 метров, это то же самое. Что нам говорит производитель по поводу крючка? Он говорит нам, берите 3,5, вот. Мы берем 3,5, и получается белый цвет, он как и есть белый цвет, получается у него номер 501. Вот, естественно, травку я уже не помню, а вот такой темный цвет, зеленый, 338. Он передается точно такой же, как вот он есть на, ну, вживую, так он передается на камеру. То есть все цвета как бы хорошо передаются. Итак, кто давно на моем канале знает, что я делаю небольшие образцы, да, то есть это плюс-минус, но в основном до 30 петелек. Сегодня у нас раппорт узорчика будет 10 воздушных петелек. Мы с вами наберем 30. Так, давайте начнем с беленького, чтобы вам было понятно, а потом будем переключаться на вот зелененький. Итак, повторюсь еще раз, пряжу вы можете брать любую, цвета вы можете брать любые, то есть здесь вас никто не ограничивает, вы мастера, вы дизайнеры, вы как видите, так и делаете. Угу. Итак, петелька фиксации, все как всегда, ничего сложного. При наборе петельку эту фиксацию мы не считаем, да? Итак, 30 воздушных петелек, поехали. Раз, два, три. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Вот. Еще ж одну воздушную петельку, так скажем, чтобы у нас узорчик красиво закончился. 31 воздушная петелька. Итак, далее делаем 3 петельки подъема. Раз, два, три. Отсчитываем пятую петельку от крючка. Раз, два, три, четыре, пять. Накид, в нее ныряем. Вытягиваем ниточку и провязываем по 2 петельки. 2, 2, это столбик с накидом. 3 петельки подъема, это тоже столбик с накидом, имитация. То есть у нас здесь уже провязано 2 столбика. Настоятельно рекомендую провязать этот первоначальный ряд столбиками с накидом, особенно новичкам, для того, чтобы в дальнейшем там будет очень, как бы мы будем много пропускать столбиков, много воздушных петелек, чтобы вы не запутались. Угу. То есть, когда будет цепочка, вы можете запутаться, а когда будут столбики, вы уже точно не запутаетесь. Проверено. Так что наберите, пожалуйста, первый ряд столбиками с накидом. Так, новички как раз отработают навык провязывания столбиков с накидом. Мастера, мастерицы опытные быстренько раз, улетели. И дальше приступаем к нашему узорчику. Договорились? Давайте. Если вы набирали точно так же, как и я, 31 воздушную петельку, должно получиться 31 столбик с накидом. Все очень просто. Давайте в конце ряда я вас встречаю. Так, вот, смотрите, довязали до конца ряда, да, но практически, потому что я здесь хочу присоединить новую ниточку. Вы можете присоединять, можете не присоединять, на ваше усмотрение. Я хочу для контраста взять вот такую вот новую темно-зеленую. Итак, новички, смотрите, последние 2 петельки столбика, так, когда выводим новый цвет, да, последние 2 петельки мы провязываем новой ниточкой. Неважно, с краешку у вас будет, ну, добавление нового цвета, посерединке, в начале, неважно, сам факт. Последние 2 петельки столбика новым цветом. И дальше по узорчику вяжем. По узорчику у меня 3 воздушные петельки подъема. Раз, два, три. Все, подтянули беленькую ниточку, подтянули зелененькую ниточку, поворот. Дальше по узорчику идет 1 воздушная петля, сделали. То есть итого получается 4 воздушные петельки, да? Пропускаем 1 столбик, в следующий провязываем столбик с накидом. Есть. Теперь внимательно. Мы вяжем 5 воздушных петелек. Раз, два, 3, 4, 5.
А получается в столбиках пропускаем 5 столбиков. Раз, два, три, четыре, 5. И в шестой столбик делаем накид и провязываем столбик с накидом. Видите, как удобно по столбикам, да? Были бы петельки, мы бы с вами там подольше посидели бы. Итак, маленькое окошко, большое окошко. Дальше воздушная петелька. Пропускаем один столбик, следующий столбик, столбик с накидом. Воздушная петелька. Пропускаем столбик с накидом, следующий столбик с накидом, столбик с накидом. И после двух окошечек мы опять провязываем большое окошечко. Делаем 5 воздушных петелек. Раз, два, три, четыре, 5. Пропускаем 5 столбиков. Раз, два, три, четыре, 5. И в шестой провязываем столбик с накидом. Есть. Все. И вот так вот вы будете провязывать до конца ряда. Маленькое окошко, большое. Два маленьких, большое. Два маленьких, большое. И в конце у вас будет одно маленькое. Давайте вместе с вами. Воздушная петелька. Один столбик пропускаем в следующий столбик с накидом. Раз. Воздушная петелька. Один столбик с накидом пропускаем в следующий столбик с накидом. Два. Два окошечка. После двух окошечек провязываем большое окошечко. 5 воздушных петелек. Раз, два, три, четыре, 5. Накид. Пропускаем. Раз, два, три, четыре, 5 столбиков. В шестой столбик с накидом. Воздушная петелька. Столбик пропускаем. И вот у нас были 3 петельки подъема. В самую последнюю петельку вводим крючок и провязываем столбик с накидом. Но я здесь хочу опять поменять ниточку. Теперь у меня будет светло-зеленая. Итак, вводим ниточку, как я объясняла. То есть мы оставили на крючке 2 последние петельки. И вот эти 2 петельки провязываем новым цветом. Не переживайте, не тушуйтесь. Отрезать ниточки мы здесь не будем. Но вы можете продолжать тем же цветом, да, можете добавлять, можете не добавлять. Итак, вот, провязали. Дальше по узорчику у меня одна воздушная петелька всего лишь. Я делаю одну воздушную петельку, подтягиваю зелененькую, светло-зелененькую, поворот. И сюда же в верхушку этого же столбика провязываю столбик без накида. Есть. А теперь будьте внимательны. Вот для чего как бы удобно показывать в разных цветах. Сейчас мы с вами, смотрите, сделаем накид. И ныряем вот в этот вот белый ряд. Угу. В белый. В верхушку белого столбика нырнули. Вытянули ниточку. Немножечко подтянули ее до уровня зеленого ряда, да? И провязываем столбик с накидом. Вот такая красота. В следующий зеленый столбик, темно-зеленый, мы провязываем столбик без накида. Поняли, да? То есть верхушку столбика столбик без накида. Далее, там, где у нас воздушная была петелька, мы провязываем за ниже стоящий ряд столбик с накидом. И в верхушку следующего столбика опять столбик без накида. Я еще покажу, то есть не переживайте, увидите. Итак, дальше. Большое окошко. Что мы делаем? У нас здесь было внизу в белых столбиках 5 столбиков. Отсчитываем третий. Раз, два, три. Третий, значит, центральный, да, то есть вот в центр. Накид сделали. В центральный нырнули, вытянули ниточку. Опять немножечко так вот подтянули ее. И провязываем столбик с накидом. Раз, раз. Еще раз сюда же нырнули, вытянули ниточку и провязываем раз, раз, столбик с накидом. Одна воздушная петелька. И опять сюда же ныряем и провязываем точно так же еще 2 таких же столбика с накидом. Вот, получается вот такой вот веерочек. Понятно, да? Идем дальше. Договорились с вами, что в столбик мы будем провязывать столбик без накида. Тут у нас с вами была воздушная петелька. Значит, мы опускаемся в нижестоящий белый ряд, вытягиваем так вот ниточку, подтягиваем чуть ее повыше и провязываем столбик с накидом. 2, 2. В следующий столбик с накидом столбик без накида. Там, где воздушная петелька, ныряем в нижестоящий белый ряд и провязываем столбик с накидом. Следующий столбик с накидом, столбик без накида. То есть у вас получается вот такая вот как бы гармошечка, да? Вверх-вниз, вверх-вниз, вверх-вниз. Угу. Идем дальше. У нас большое окно. Ищем средний столбик, да? То есть получается из 5 столбиков средний третий. Ныряем в белый ряд. Вытягиваем ниточку и провязываем столбик с накидом. Раз. Сюда же столбик с накидом 2. Воздушная петелька. И сюда же опять столбик с накидом. Раз. Столбик с накидом 2. То есть сформировали веерочек. Вот такая вот общая картина получается. И так далее до конца ряда. Давайте самостоятельно. Я в конце ряда вас встречаю. Так, смотрите, вот такая вот получается красота. Здесь, смотрите, хочу вам уточнить. Вначале мы провязали столбик без накида, да, потом нырнули в белый ряд, провязали столбик с накидом. И получается, заканчиваем наше вязание, да, вот, смотрите, столбиком без накида,
Вот, мы здесь сделали 3 петельки подъема и одну воздушную петельку. Так вот, в третью петельку подъема ныряем, вытягиваем ниточку и не провязываем, потому что здесь я опять хочу переключиться на новый цвет. В моем случае, получается, будет белый. Видите, ничего не отрезаем. Переключаемся на новую ниточку. Аккуратненько, сильно белый цвет не тянем, чтобы не зажулькать край. И вот так вот раз и провязали. Все, переключились на белую ниточку. Понятно? Дальше что делаем? 3 петельки подъема. Раз, два, три. Поворот. И вот здесь мы с вами будем сейчас повторять все то же самое, что провязывали темно-зеленым цветом. Итак, воздушная петля. Дальше, там, где был столбик без накида, видите, зеленый цвет, темно-зеленый, мы будем провязывать точно такого же цвета ряд сейчас. Только провязываемся за светло-зеленый, вытягиваем вот так вот ниточку, провязываем столбик с накидом. Есть. Далее большое окошечко. 5 воздушных петелек. Раз, два, три, четыре, 5. И перепрыгиваем там, где столбик без накида, провязываем столбик с накидом. Есть. Теперь делаем после большого окошечка, помните, да, 2 маленьких. Воздушная петля, пропускаем столбик, следующий столбик без накида, провязываем столбик с накидом. Воздушная петля, следующий столбик без накида, провязываем, пропускаем столбик с накидом, в без накида столбик, провязываем наш столбик с накидом. Сейчас запутаю вас, да? Итак, смотрите внимательно. Мы формируем окошечко. Большое, 2 маленьких. Понятно? И получается, мы будем провязывать наши столбики вот в этих зелененьких, светло-зелененьких столбиках без накида. Все, ничего сложного. Итак, большое окошечко. Раз, два, три, четыре, 5. И перепрыгиваем в столбик без накида. Раз. Воздушная петля, столбик без накида. 2. Воздушная петля, столбик без накида. 3. Угу. Давайте с вами до конца довяжу. Итак, большое окошечко. Раз, два, три, четыре, 5 воздушных петелек. И перепрыгиваем опять в столбик без накида. Раз. Секундочку. 4, 5. И перепрыгиваем в столбик без накида. Раз. Воздушная петля. И в последний столбик без накида, но провязываем не полностью. В последние 2 петельки столбика я ввожу новую ниточку. Вы можете вводить и 4-ю, и 5-ю, да, и 6-ю, и 7-ю. Но я буду вот как бы 3 цветами баловаться. То есть сейчас у меня будет темная, зеленая. Переключилась. Дальше по узорчику у меня 1 воздушная петелька. Сделала. Сильно зелененькую не тяну, беленькую подтянула, поворот. И столбик, получается, в верхушку столбика предыдущего ряда провязываем столбик без накида. А теперь накид, и раз здесь окошко, я ныряю в нижестоящий ряд, в моем случае светло-зеленый, вытягиваю ниточку и провязываю столбик с накидом. Дальше в верхушку предыдущего белого ряда столбик без накида. А теперь точно так же я буду делать веерочек, только теперь я ныряю вот в арочку, да, в центр вот этого предыдущего веерочка, вот так вот, вытягиваю также ниточку и провязываю столбик с накидом. Раз, столбик с накидом 2, воздушная петелька. Сюда же столбик с накидом 3, столбик с накидом 4. Понятно? То есть над веерочками у нас будет все время веерочки. А здесь мы сейчас будем делать гармошечку с вами. Итак, вначале мы провязываем столбик без накида, потом опускаемся в нижестоящий ряд и провязываем столбик с накидом. Дальше следующий столбик, столбик без накида. То есть как бы у нас такая вот ровненькая полосочка идет, да? Следующий столбик с накидом в нижестоящий ряд, столбик без накида. Понятно? Вот такая вот будет интересная гармошка. Все, и дальше точно так же провязывайте веерочек, гармошечка, веерочек, гармошечка. Давайте до конца ряда самостоятельно, потому что уже идет повторение ряда, правильно? Давайте, а в конце ряда я вас встречу. Так, вот такая вот пестрая картинка получается. Смотрите, сделала столбик без накида, да, потом столбик с накидом в нижестоящий зеленый ряд, и опять столбик без накида, провязываю не до конца, добавляя новую ниточку. Но в моем случае это будет как бы светло-зелененькая, в вашем случае, повторюсь, любая другая может быть, да. Можете остаточки ниточек сделать, очень будет шикарно, весело, интересно. Итак, провязали опять последние 2 петельки, подтянули темно-зеленую, светло-зеленую не трогаем, потому что можем край затянуть. Дальше по узорчику у нас идут 3 воздушные петельки. Раз, два, 3. Поворот.
И все, и опять то же самое повторяем. То есть делаем маленькое окошечко, так? После него делаем большое окошечко. То есть у вас, по сути, узорчик состоит из двух рядов. Это окошечки и потом веерочки с гармошкой. Окошечки, веерочки с гармошкой. Понятно? То есть вы продолжаете точно так же вяжете, вяжете, вяжете. Давайте увеличим наш узорчик еще на несколько рядочков. Посмотрим, что получается. Я надеюсь, что получится очень здорово. Угу. Давайте встречаемся в несколько рядочков. Так, смотрите, что получается по итогу. Интересно, да? Смотрите, и получается, я сделала следующий ряд. Окошечко маленькое, большое, два маленьких, большое и так далее. По идее, тут должны у нас идти наши веерочки, да? Но я хочу показать, как можно выровнять край, чтобы веерочки также сохранились. Смотрите, вот мы провязали, да? Вот, вязали, вязали, провязали. Закончили последний столбик. Давайте этой же ниточкой, воздушная петелька, поворот. Сюда же провязываем столбик без накида. А тут смотрите внимательно. Провязываем точно так же, как мы провязывали предыдущие ряды, но этим же цветом, да? То есть ныряем в зеленый, провязываем столбик с накидом. То есть мы сейчас выравниваем край. Следующий столбик провязываем столбиком без накида. А теперь смотрите, у нас здесь с вами 5 воздушных петелек, поэтому провязываем 5 столбиков без накида. Раз столбик без накида, два столбик без накида. А третий столбик без накида мы захватываем, вот, получается, арочку от предыдущего веерочка. И вместе провязываем столбик без накида. Угу. И веерочек видно, и у нас краешек ровный. Опять следующие два столбика без накида. И опять столбик, столбик без накида. А там, где воздушная петелька, ныряем в предыдущий ряд и провязываем столбик с накидом. Все, у нас рисунок сохраняется. Так, столбик без накида. Дальше, там, где воздушная петелька, в ниже лежащий ряд. Столбик с накидом. И опять столбик без накида. И в большой получается наше окошечко. Делаем 5 столбиков без накида. Раз, два. Третий столбик делаем. Захватываем предыдущий веерочек. Угу. Все. 3. Потом опять 4, 5 и так далее до конца ряда. То есть смотрите. Край ровненький. Да? Видите? Край ровненький. То есть как нам и требовалось. Если вам необходимо будет, конечно, волнистый краешек, вы оставите волнистый. Нет, можно так вот выровнять. Давайте сейчас закончу до конца ряда. Угу. Ну все, смотрите. Вот я провязала до конца ряда. Ровненький край, да, то есть все, узорчик наш сохранен. Смотрите, какой получается он плотненький. Так. Очень интересный. Пока вязала, вспоминала, девчонки, ваши комментарии. Девчонки, мальчишки, ребята, мастера, мастерицы. Кто-то спрашивал узорчик интересный для кардигана. Не избитый. Могу сказать, что здесь мое есть небольшое ноу-хау, так скажем. То есть узорчик вязать не по схеме, а придуман. Так? То есть какие-то моменты, ну еще веерочки, веерочки, столбики, столбики. Да? То есть как бы это всегда было. Но вот такая вот как бы последовательность. И кто-то спрашивал по поводу узорчика для снуда. Снуд, труба, да? Смотрите, классно. Кто-то спрашивал интересный узорчик неизбитый для кофточки. Смотрите. Плотненькая, как раз кофточка. Рукавчики можете таким же узорчиком, можете не соблюдать рукавчики. Можете, в принципе, делать это просто как вставочку, например, да, то есть комбинировать с другими узорчиками. Мне кажется, что у данного узора, смотрите, есть лицевая и изнаночная сторона. Видите? Кому какая понравится больше. Здесь вот такие вот зелененькие, видите? Чик-чик-чик. Видно по зелененьким, по беленьким столбикам. Такие интересные. А вот с этой стороны так не видно. Мне кажется, это сторона лицевая. Ну, это хозяин-барин. Итак, 31 петельку мы набирали. Давайте посмотрим, что получается. Это же плотность, если этот же крючок, это же пряжа. Ну, вот 17, да, с хвостиком. И тут что у нас получается? Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Ну, то есть посчитаем все столбики. Все рядочки. Ну, тоже так же 12 с хвостиком. 17 с хвостиком, 12 с хвостиком. Интересно, интересно, плотно. И самое интересное, смотрите, веерочки меняются, да, вот цвета меняются. И получается, каждый ряд, видите, он может быть и просто столбиками, столбиками вытянутыми. То есть, ну, интересно. Как вам? Пишите комментарии. Буду обязательно ждать. Итак, надеюсь, видео вам понравилось. Вы оставите свои лайки, напишите комментарии. Обязательно подпишитесь, кто еще этого не сделал. Впереди много нового интересного.
И, естественно, нажимайте на колокольчик, так вы узнаете, когда выйдет новое видео на канале. Не забывайте нажимать подписаться, внизу под видео стрелочка, делитесь со своими друзьями и знакомыми в соцсетях. За это вам спасибо огромное заранее большое. Ну и спасибо, что смотрели видео до конца. Всем пока-пока.